Добрый день, друзья! Сегодня я вам расскажу, что делать, если у вас бычок или теленок, неважно, кашляет. Что делать и в чем причина? У меня был такой случай, что вот этот вот бычок у меня кашлял. Целую неделю он постоянно кашлял. Что я сделал? Сначала были сомнения и подозрения, что проблема с легкими. Или же бычок заболел, просто простуда. Или какие-нибудь клещи там его беспокоят. Вот такие варианты у меня были сначала. Но я подумал, давай-ка я укол сделаю. Я укол сделал, знаете, какому теленку? Вот этому. Вот ей сделал я. Она тоже не кашляла. Вот смотрите. Вот она тоже кашляла. Я ей сделал укол Ивермек. И ничего не помогает. Все равно кашляет. Я думаю, что делать тогда? Если так будет продолжаться, то это плохо. Они худеть начинают. Вес больше не набирают вообще. И что я сделал? Взял этот укол такой. Телезин называется. Телезин, да. Укол этот. И в шею. Эвермек я тоже сначала в шею делал. Эвермек я делал вот сюда. А телезин я делал уже в шею. Телезин это такой антибиотик. Помогает. Такие разные, вот если такие проблемы у бычков или у телят, помогает все время. Я сделал телезин. И, дай бог, уже не кашляет. Он тоже, тоже уже не кашляет. Уже 2 недели как уже в норме они. Так что, если такая проблема, я не советую, я не советчик вам. Лично я сделал так. А вы можете позвать ветеринара, и он вам все расскажет. Чисто мое мнение. Мне помог телезин. Укол сделал и помог. Знаете, почему бывает? Мне писал такой подписчик, что у него, есть телята пили сыворотку. Потом он сыворотку перестал давать, начал давать воду. И он говорит, воду они конкретно пьют. Вот такой вот теленок там, вот смотрите, вот такой теленок. 3-4 этот выпивает там. 3-4 ведер выпивает. Такой уже теленок. 3 ведерки это много. Это слишком много. Знаете почему? Или вон пучок теленок выпивает столько. Потому что теленок думает, что это сыворотка. И поэтому ее давит. И поэтому столько пьет. Но желудок же растягивается потом. И все. Теленок уже не такой, какой надо было. Так что, если он будет вот, например, такая будет пить 3, я даю 1. Утром 1, вечером. Все нормально, это норма. Больше не надо. Если я буду много давать, все. Ни бычков не будет, и телят, ничего не будет. Потому что желудок растягивается. Вот поэтому это случается. Вы извините меня, конечно, за мой русский язык. Но лучше давайте все по чуть-чуть. Это самое важное. Если вы будете давать по чуть-чуть, они будут лучше расти. Если вы будете давать чтобы побыстрее вырос, и корм много даю, и воду много даю, и сено много даю. Сено это грубый корм. Корм это тоже
там кукуруза, ячмень, что-нибудь такое, да, не надо много давать. Чуть-чуть давайте, лучше чуть-чуть. Смотря какой возраст. Ну, все равно чуть-чуть давайте, это лучше, чем много. Лучше чуть-чуть давайте, и все. Наоборот, кишечник будет переваривать лучше. Все это, и все. А так много будет давать, желудок моментально встанет. Вот, друзья, я вам рассказал, если теленок, бычок кашляет, что надо делать. Но я вам не советую, потому что мне помогло, а вам не знаю. Так что лучше посоветуйтесь с врачом, с ветеринаром, и он вам все расскажет. Вот такие дела, друзья. Кстати, мои проблемы уже решаются. Если вы не знали, я купил телят, много телят. Ну, как много, пока 10 голов взял. Я вам их пока не буду показывать. Чуть-чуть пускай подрастут, чуть-чуть пускай прибавят, потом уже буду вам показывать. Они у меня в другом сарае. Совсем другой сарай. Так что, друзья, давайте продолжаем. Многие спрашивают, откуда ты? Я с Осетии. Я живу в Осетии. Я осетин. И еще меня спрашивают, сколько тебе лет? Мне 20 лет. Мне 20 лет. И все, друзья. Вот на этом заканчиваем. Давайте все по чуть-чуть, по чуть-чуть. И воду, и сено, все по чуть-чуть давайте. Уколы я не знаю. У меня тоже закончились уколы. У меня вот еще вот есть. Все. Вот это вот. Я вам показывал. Другие телята вообще в другом сарае. Все, друзья, до скорого. Вот этот сарай тоже надо будет делать. Удачи всем.